Мамочка, пустите ночевать. У нас места нету. Сама я бы на лавочку хвостик, под лавочку, а скалочку попить. Легла лисичка на лавочку. Хвостик под лавочку. А скалочку под печку. Ночью встала и зажарила скалочку. Утром проснулась лисичка и спрашивает: где моя скалочка? Не знаю. Давайте за нее кошку. Сла лисичка по доске, нашла скалочку, а за скалочку дали кошку. А что случилось дальше, вы узнаете, когда прочитаете сказку «Лисичка со скалочкой».